Дайзар Хорзелистон. Добрый вечер, Осетия. В прямом эфире программа «Добрый вечер, Осетия». И сегодня мой гость – министр строительства, архитектуры и жилищно-коммунального хозяйства Республики Южная Осетия Эдуард Николаевич Цагоев. Добрый вечер, Эдуард Николаевич. Добрый вечер. Эдуард Николаевич, я понимаю, что сегодня у вас также был отчет в правительстве, и вам, может быть, очень сложно будет уже два отчета сегодня делать, один правительству, а другой уже народу. Но, во всяком случае, давайте поговорим о результатах работы министерства за год, 2022 год, и плюс еще за отчетный период инвестпрограммы. То есть, как я понимаю, что инвестпрограмма уже завершена, которая была на 3 года, и с 2023 года начинается уже следующая трехлетка инвестпрограммы. Так что, как вам удобнее, так и будем говорить. Я думаю, что по инвестпрограмме пройдемся тогда. Хорошо. Я, может быть, по прошедшей трехлетке тогда и перейду потом к трехлетке в общих чертах, потом уже на вопросы, если у вас будет. Конечно, я давайте. Тогда. 22 год, он являлся завершающим годом трехлетней инвестиционной программы 2020-2022 годов. Инвестиционная программа содействия социально-экономическому развитию Республики Южная Осетия на 2020-2022 годы, она была утверждена на 20-м заседании Межправительственной комиссии по социально-экономическому сотрудничеству между двумя странами 19 апреля 2019 года. Общее финансирование трехлетней инвестиционной программы составило 3 миллиарда 477 миллионов рублей. В рамках отчетной трехлетки была предусмотрена реализация 52 мероприятий, в том числе реализация 46 объектов капитального строительства и 6 мероприятий. Это закупка техники, подготовка проектно-сметной документации, мероприятия по обследованию Транскавказской автомагистрали, по обследованию Зункарского водохранилища и еще пару мероприятий. Из 52 мероприятий, 6 мероприятий, они по плану переходили на новую трехлетку. Переходили в связи с тем, что в связи с определенными объективными обстоятельствами, которые в том числе в Российской Федерации, прошел, как и по всем российским федеральным программам инвестиционным, оптимизация у нас произошла на 10%. Вот, и поэтому те ряд объектов, которые были запланированы у нас с завершением в прошлом году, они в связи вот с этим обстоятельством, они были перенесены с завершением на текущий год, на текущую трехлетку по плану. Из 46 мероприятий, которые предполагалось завершить в соответствии с последней редакцией инвестиционной программы, которая была вот в соответствии с этим откорректирована, с этими обстоятельствами, были завершены все 46 объектов. Освоение средств на реализацию инвестиционной программы 2020-2022 годов составило более 98%. В том числе по 2022 году освоение составило порядка 95%. Это хороший очень результат, тем более если учитывать то, что активная фаза работ в прошлом году у нас в связи с тем, что у нас и выборы президента были и так далее, да, у нас активная фаза работ, она началась фактически в июне месяце по инвестиционной программе. И несмотря на это, как бы вот, достаточно высокий процент, это 95% процент освоения финансовых средств. Основные достигнутые результаты инвестиционной программы, их можно разделить на 6 пунктов. Основные. Я их сейчас вам перечислю. Первый из основных достигнутых результатов — это повышение качества водоснабжения города Цхинвал за счет ввода в эксплуатацию второго источника питьевого водоснабжения. Вы знаете, Ванадский водовод. Вы знаете, что это мероприятие было реализовано двумя этапами, скажем так. Первый этап было это строительство непосредственно трассы Эдийского водовода и строительство накопительных резервуаров в районе ТЭК, в районе села Приз.
Вот. А вторым этапом шло непосредственно восстановление водозаборных сооружений, которые были построены еще в советское время. Это почти 60 лет назад. Они пришли, конечно, в полную негодность. Вот. И вторым этапом были восстановлены вот эти вот водозаборные сооружения. В соответствии с тем, что планировалось, дебит воды с 3-4 тысяч кубометров, которые были на момент того, как приступили к этому мероприятию, дебит воды в соответствии с этим мероприятием был доведен до 15 тысяч. Это максимальная подача. Это когда в среднем, когда нет, не в летний период, когда нет засухи, да. То есть фактически дебит, в зависимости от времени года, он колеблется от 9 до 15-16 тысяч кубометров. Это еще надо учесть, что определенное количество воды через этот водовод подается еще в Дменис. Это современный объект, который обеззараживание воды обеспечивается современными технологиями. Вот. И вот эта чистая питьевая вода, она подается в город Цхинвал. Это был очень важный объект, потому что он, если он и не решил полностью проблему бесперебойного обеспечения республики водой, то он облегчил, в любом случае, снизил негатив, в том числе в паводковый период, когда по Идийскому водоводу нам приходилось отключать поверхностные источники водоснабжения, которые снабжают этот водовод, и вот город испытывал недостаток чистой питьевой воды. Вот. Скажите, Эдуард Николаевич, а что еще нужно придумать, чтобы мы могли круглосуточно перейти на потребление воды? Вы знаете, я вот дальше в своей информации остановлюсь по новому объекту, это по реконструкции Идийского водовода. Хорошо. Вот. Но очень важным условием обеспечения бесперебойного водоснабжения города Цхинвал является еще и то, чтобы водоразбор, так называемое потребление воды, чтобы оно было тоже в определенной системе приведено. То есть, грубо говоря, это имеется в виду, что вот эти уличные краны, там, особенно в частных домах, на приусадебных участках, по трассе водовода, в Дявском районе и так далее, они не должны без дела быть открыты. Да? Если вы же знаете, что в основном и зимой эти краны не закрывают, чтобы вода не замерзла, да? Многие этот вариант используют. Вот. То есть надо каким-то образом эту проблему нам будет решать. Если мы решим проблему реконструкции Идийского водовода, но не решим проблему систематизации разбора воды, у нас, скажем так, мы не сможем решить проблему бесперебойного снабжения, потому что сколько бы воды вы в город не подали, если она будет расходоваться просто в канализацию без дела, то я даже не знаю, сколько воды нужно. На сегодняшний день подача воды в город Цхинвал, она по норматив в городе потребления воды на одного человека это 250 литров. Она превышает в разы норматив потребления. И все равно нам, вы видите, не хватает. 250 литров этого в какой-то... В сутки. В сутки. Да, 250 литров в сутки. Вот такая ситуация. Вот это, я считаю, это был очень важный объект. Вот, и это такой хороший достигнутый результат был в соответствии с той программой, в соответствии с той трехлеткой, которая у нас завершилась. Вторым пунктом мы можем выделить это повышение надежности электроснабжения республики посредством прокладки резервной линии электропередачи через Рохский тоннель. Вы знаете, помните прекрасно, какие у нас бывали проблемы, когда в зимний период во время аварии на линиях электропередачи в горах электроснабжение отключалось, да, и слава богу, что аварийные службы могли пробираться, все-таки смогли пробраться вот к этим местам, и все равно они могли ликвидировать аварии. Но
аварии могли произойти и практически в недоступных местах, и тогда бы мы бы Сложнее в этой пробираться, ситуации мы могли бы и месяц, и больше, и 2 месяца оставаться. Вот это была бы вообще тяжелейшая ситуация. И на сегодняшний день, в связи с тем, что вот эта резервная линия электропередачи через Ожский туннель, она была проведена, на сегодняшний день энергетическая безопасность республики, она кратно просто выросла, и на сегодняшний день у нас, надеюсь, уже не будет вот таких опасных многодневных отключений электричества. Это вот второй пункт. Третий пункт этих вот достижений программы – это повышение транспортной доступности приграничных населенных пунктов республики. Имеется в виду ввод в эксплуатацию от реконструированной дороги Гуфтак-Вайса, которая связала благоустроенная дорога, которая обустроенная дорога, которая связала столицу республики с городом Квайса и с близлежащими селами. Это тоже важно. Легко добраться сейчас и быстрее. Легко добраться, да, и комфортно можно доехать. Это не только как бы для жителей республики, для жителей западного региона нашего, да, нашей республики, но это, я уверен, что это в будущем будет способствовать и социально-экономическому развитию этого региона, который, к сожалению, вот после постсоветский период стал дотационным, да, то есть практически чамяти производства трава, и так далее. Четвертым пунктом мы можем выделить повышение качества оказываемых коммунальных услуг за счет реконструкции сетей водоснабжения, канализации и газораспределительных сетей, расположенных на 25 улицах города Цхинвал. То есть 25 улиц в соответствии с прошедшей трехлетней программой, все инженерные сети были реконструированы и улицы были благоустроены. Пятым пунктом мы можем обозначить улучшение жилищных условий нуждающихся граждан республики за счет строительства и ввода в эксплуатацию 7 многоквартирных домов общей площадью 29 тысяч квадратных метров. За счет ввода вот этих домов в эксплуатацию жилье уже было предоставлено 186 семьям, и еще 150 квартир будут распределены в ближайшее время, насколько у меня есть информация из администрации города. В течение прошедших 3 лет были введены в эксплуатацию жилые дома. Следующие – это Герой 118, многоквартирный дом. Это 75-квартирный жилой дом по улице Братьев Губаевых, 3-й корпус. 2 75-квартирных жилых дома, корпус 1 и корпус 2 по улице Остинская, 207, это в районе текстиля. Вот. 2 жилых 18-квартирных дома в поселке Дзау и 1 18-квартирный жилой дом в Знаур. Да. Это тоже, я считаю, очень важные мероприятия были. Вот. И 6-м пунктом можно обозначить создание условий для повышения качества образования в городе Цхинвал посредством строительства и ввода в эксплуатацию новой школы на 200 учащихся. Это имеется в виду 3-я школа. Вы помните, что это было аварийное здание школы, но в соответствии с критериями, которые уже на тот момент действовали, на момент формирования и реализации программы, было не просто этот объект внести в программу, но в связи с тем, что было обращение руководства республики к российским коллегам, и были направлены к нам определенные комиссии, которые признали это здание аварийным, и нам в соответствии, согласовав с ними, нам удалось этот объект в программу внести. И на сегодняшний день новое здание школы построено, оно удовлетворяет всем требованиям по безопасности пребывания учащихся и с очень хорошим современным функционалом. Вот. Это то, что касается прошедшей инвестиционной программы. 3-летки. 23-й год – это год начала реализации 3-летней инвестиционной программы 23-25 годов. Новая 3-летка. Инвестиционная программа 23-25 годов была сформирована по предложениям исполнительных органов государственной власти республики и в соответствии с критериями по формированию программы
принятыми по решению сопредседателей межправительственной комиссии 5 марта 2022 года. Эдуард Николаевич, давайте вот немножко ясность Да. внесем в эту ситуацию, что кто формирует инвестпрограмму. Потому что вы сказали, что органы исполнительной власти, и можно здесь уже точнее сказать, что вот кто какой объект вносит и как его защищать по необходимости того, что этот объект важен вот в этой трехлетке, что мы его сделали. Объекты формируются по предложениям исполнительных органов государственной То есть это власти. министерство. Это министерство, это комитеты, это районы республики, которые свои предложения подают в правительство и потом Уже на заседании правительства уже отбирается. Министерство строительства совместно в контакте и с руководством республики эту информацию прорабатывает. Соответственно, по согласованию с руководством республики определяются приоритеты, потому что программа, она не безразмерная, она достаточно ограниченные финансовые средства. И в соответствии с тем, какие финансовые средства выделяются на реализацию программы, в связи с этим отбираются самые приоритетные для республики объекты. То есть объекты наиболее значимые для для улучшения жизнедеятельности человека и для улучшения социально-экономического. То есть, чтобы для нашего зрителя было понятно, да, что вот городские объекты, имеется в виду, там городские улицы, это вносит администрация города. Да, абсолютно точно. Образовательные учреждения, это вносит уже Министерство образования. Культурного назначения объекта, это вносит Министерство культуры. Здравоохранения, это Министерство здравоохранения. То есть практически объекты в районах республики, если там районные это районы. Если это объекты инфраструктуры, имеется в виду, это если автомобильные дороги и так далее, это уже бывают предложения комитета по строительству автомобильных дорог, эксплуатации автомобильных дорог республиканского, ну и так далее. То есть это чтобы наши зрители понимали, да. Кто формирует и как это она все. Не огульно формируется, она формируется, это достаточно кропотливая такая работа, она не однодневная. А бывают ли там такие, что вот какой-то объект необходим, но его отодвигают в сторону и говорят, что пока вот это сделаем, а потом вот это, если получится? Или как это бывает? Я же говорю, объекты отбираются по приоритетности. Да. Вот у нас в предыдущие программы приоритет был это развитие системы, развитие медицинского кластера, да, который необходимо было сделать. Они у нас были все приоритетные объекты. Потом какой-то период были у нас приоритетными объекты культуры, вы знаете. Да, то есть, да, я вот хотел бы на этом остановиться, потому что я помню, что Леонид Харитонович очень сильно тогда постарался в отношении того, чтобы начать строительство театра. Да. И это как бы не то, что не было заложено, а просто он настоял на этом и сказал, что это является приоритетным объектом, и мы хотим, чтобы этот объект вошел в инвестпрограмму. Да, то же самое, как говорится, уже Анатолий Ильич ввел дополнительный ЛЭП, вот который самое, вы говорили об этом, что было. И вот таким образом, то есть программа может меняться во время трехлетки, или же просто она уже сформирована и уже никуда. И у нас звонок в студию, давайте послушаем. Алло. Алло. Алло, добрый вечер. Везерта Хурс. Кусендам. Oui, وخجر كمي نقطة. نقطة أنا نقطة. وبامبرسون بوزنك فرصة تخيل. Ну, к сожалению, по тем программам, по которым мы работаем, да, последние вот годы, у нас, к сожалению, темы восстановления частного жилья, она у нас не стоит. То есть на это у нас деньги не выделяются уже много лет. То есть это закрыто? Эта тема у нас закрыта. Но по этой программе я знаю, что могут работать администрации районов, администрации ЖКХ. Если у товарища вот такая проблема с крышей, да, если самому ему тяжело как бы это сделать, то ему надо обратиться в администрацию
района, и они должны помочь в соответствии с теми возможностями, какие у них есть. Возможности у них достаточно, мы знаем, скромные, но хотя бы стройматериалами или как-то вытягивать боховская, обычная А есть ли какая-нибудь боховская сводка такая, что сколько осталось вообще вот этих объектов, которые после 2008 года оказались вот незавершенными? К сожалению, сводки у нас нету. Много объектов, вы знаете, во времена Госкомитета, это еще до Министерства, это было, да. До Министерства строительства было построено, но, к сожалению, в связи с тем, что было определенное распыление, да, вот этих средств за счет того, что в программе, допустим, обозначалось, там, допустим, 400 объектов, условно говоря, да, а средства пускались на строительство, допустим, 500 или 600 объектов. В связи с этим многие объекты остались не затронутыми восстановлением. Может быть, у этого товарища тоже такая же ситуация, я не знаю, но, к сожалению, вот эта часть программы тогдашней, да, она уже тогда была закрыта по восстановлению. После этого какое-то время еще, вот когда Джоева Алла Алексеевна была, работала, при ней еще какая-то часть домов, как бы небольшие деньги выделялись тогда по этой программе. И после этого, ну, вскоре после этого у нас по программе эти мероприятия, они уже не предусматривались. Мы работаем в соответствии с той программой, которая у нас утверждается, это само министерство. Вот. Но это не значит, что гражданину никто не поможет. По всей видимости, вот, наверное, надо сделать так, как я сказал, надо обратиться в администрацию района и написать заявление и так далее. И в соответствии с теми возможностями, которые у них есть, они, наверное, помогут. Может быть, строительными материалами. Да, у нас еще вопрос. Алло. Вопрос сорвался. Вы знаете, по поводу вот, после 2008 года восстановления жилья, обидно вот за тех граждан, которые не успели в эту программу войти и сегодня оказываются как бы в таком социальном неравенстве, что в 2008 году они пострадали, до сих пор они не имеют возможности это все сделать своими руками. И каждый год, каждый раз, когда мы с вами в прямом эфире, эти звонки все равно раздаются. И это как бы не то, что говорим мы, что мы ничем не можем помочь, а обидно просто за них, что вот так случилось просто. И на самом деле здесь у меня были в гостях и главы районных администраций, которые тоже сетовали на то, что практически у них нет возможностей таких, чтобы и крышу поменять, и все поменять в силу тех средств, которые они получают. Вот только из-за этого. И просто как дальше помогать, просто вот сложно. Ну, этим вопросом не только мы обеспокоены, вы и я, да, этим вопросом обеспокоены, руководство республики тоже. Руководство республики, насколько я знаю, и президент республики, они периодически ставят эти вопросы перед российской стороной. Эти вопросы готовятся, они в работе. То есть по ним работают. В любом случае, наверное, не будет каких-то масштабных вот таких мероприятий, но, по всей видимости, все равно со временем возможно вернуться вот к этому вопросу восстановления частного жилья. Руководство республики занимается этим, но дело в том, что вы же знаете, в Российской Федерации тоже сейчас, ну, скажем так, не самая спокойная обстановка, это не самое лучшее экономическое понимать, положение, поэтому и программа у нас определенным образом секвестируется, как и по всей России федеральные программы все секвестируются. Вот. Но тем не менее, я же говорю, руководство республики этим вопросом озадачено, и они работают по этой проблеме. И Дортерфендис там, как удастся нам на какой результат выйти. Хорошо, давайте продолжим. Стоп, у нас звонок опять. Алло. Алло. Визертахурс. Добрый вечер. Добрый вечер. Добрый. Эдуард Николаевич, вопрос. Кой сажурам засетайдан болуманом. Дагунтахурс балу. Эдуард Николаевич, да у вас инвестиционная программа, койса орос нишешаве. Да у вас замидак. Башамо старкурт, помогам для республика Махова. Бузник Форстайтахай. Значит, тут можно уже перевести, как говорится, стрелки на руководство, на администрацию города, или? Мы на руководство стрелки не переводим. Имеется в виду, что они не подали заявку.
Не, заявку подают, я же говорю, заявки подают все руководители администрации. В каждом районе есть определенные проблемы. Это и проблема жилья, может быть, это и проблема водоснабжения, это проблема, там, допустим, проселочных или городских дорог, как в городе Квайса, да, и какие-то еще другие проблемы. Но в связи с тем, что программа, она достаточно ограничена у нас инвестиционная, ограничена финансовыми средствами. Мы же не можем за эти финансовые средства выйти. И в соответствии с тем, еще раз повторяюсь, да, в соответствии с тем, какую информацию мы получаем от администрации, и потом прорабатывается эта программа, выделяются приоритетные мероприятия. В Квайса, скажем так, вот по последней программе, трехлетка, которая закончилась, по ней были в городе Квайса благоустроены улицы в самом городе Квайса. В соответствии с этой программой были проведены работы по улучшению водоснабжения этого самого города. Там действующий водовод, опять же, автодорога Гуфта-Квайса, которая была в прошлую трехлетку введена в эксплуатацию. Опять же, очень большое мероприятие, автодорога Эрцос-Инагор. Но это не Квайса, но видар Ушезонову, да, видар четыре объекту, важные объекты. То есть Шефересте из нашей программы, Шефересте я буну республика спойдокене уж ферестем, геске на программу да уж ферестем. То же самое могут сказать и руководители Ленигорского района, да. В Знаурском районе тоже практически Шемена Джиев жил и Хаджара Разанч. Я скажу, что в те Захем Квайса отодвинуты не, скажем так, проблемы Квайсы не отодвинуты. По Квайсе у нас объекты, я считаю, как бы, ну, может быть, их и не так много было сделано, но тоже были сделаны важные объекты. Знаете, вы это прекрасно знаете, как строитель в этом плане, что в городе Квайса вот эти все многоэтажки, которые там стоят с советских времен, и какая-то часть признана аварийными. И они не то, что не расселены до сих пор и не закрыты, и не снесены, а в них живут люди. И в плане того, что эти люди всегда живут под ситуацией того, что что-то произойдет. Тем более сейсмическая зона, которую мы с вами прекрасно понимаем, и сегодня тектонические плиты, как они двигаются в этом плане, то мы опасность какую-то представляет. Это раз. С другой стороны, что планирование мероприятий по отношению к тому, что мы строим дом, а этот дом мы сносим, или наоборот, что мы должны построить эти дома, чтобы как-то переселить этих людей и куда-то выселить, она как-то должен быть свой план определенный. Я так думаю, чтобы не остались люди вот в этом плане, что я поживу в аварийном доме, а другие получат, которые даже не жили в Квайса, имеется в виду в свое время, они получают там квартиры. То есть такая социальная какая-то несправедливость в Квайса есть, потому что я там бывал, и эти жители Квайса мне об этом говорили. И вот в плане, опять же, аварийной многоэтажки, что с ними будет, как вы с ними хотите. И давайте послушаем вопрос еще у нас. Алло. Алло, слушаем. Добрый вечер, Тамерлан. Добрый вечер. Добрый вечер. Добрый вечер, внимательно слушаем. Это Яхубаева Мадина Владимировна. Да, Мадина Владимировна. Мирный Ундерсарам. Слушаем. 8 августа рядом Халдина Хазарел. Пегал накастыста майдарма. Камис хастатыди. Манан бахшедар махна ничинитенем бахоскотта. Нахадак наконец-то пришло так нахадак рыхкаттам на крыша. Ружгута бакоттам. Решаем бутыль. Накопати уйсарыстам. На горбабетчетай. Фала на майдарма Салдар президент Раистам. Ачамадатны бабаттон заявление. Матайнам камисер барвестой фала нефсетам нештер певертой фала мен пендер ничинисе бахоскотта. Хазару аварийный дом. Buznek forstajte, hej. Евроремонт на
Kurun, falamin ishtirnifsida tevartoy, askolkata ujedзак. Dan lagdar mama khadagdar группа войта, дуа второй группа теллава. Мирный вахажар каши номеру. Манан кананым махандар гитсил истамай бахоскана. Каши хажару ад номер. Улица Мирная, 39. Бузник. مثلا نو президент مگر بادت تو заявление فلا خل مكاسب فلا منا نبتن در میچینی تبا خود کتا واسمه Бузник. Бомбарстов да форста Бузник. Это опять же из той серии. в той же серии, которую вот мы с вами И Снопкова, обсуждали. который звонил, да, вот в этом плане. То есть, Проблема она остается, но пока вот... ну, как мы можем, то есть, не спросив даже главу администрации города, говорить о том, что может ли он помочь или не может быть? Или же что ей делать? Глава Обращаться? администрации города, наверное, не поможет, потому что к администрации города относятся дома, скажем так, многоквартирные. Да. А это Это частное собственность, жилье. да. Частное жилье, оно как бы, ну, всегда частное жилье, всегда это проблема самого частника. Но у нас ситуация, вы знаете, другая, потому что проходили у нас боевые действия, и жилье пострадало в результате боевых действий. Просто, конечно, вот тот период, когда был, начиная с августа 2008 и до 2010 года, вот эти 2 года, когда активное вот это восстановление велось, конечно, тогда это было легко отреагировать на это и легче было гораздо сделать. Но вы же знаете, что не все люди, они, скажем так, не все шустрые, скажем так. Есть люди, которых... Кому-то повезло, кому-то Да, нет. кому-то повезло, кто-то пробил, кто-то, как вот гражданка Знаете, звонила, вот, кто-то инвалид, в этом семя. в этом плане я всегда вспоминаю Глобозова Валерия, поэта, переводчика, гениального человека, можно сказать так, который пострадал во время войны, и его дом был разрушен, на самом деле был разрушен, и он какую-то часть своей книги из завала вытащил, отнес их в научно-исследовательский, где он работал. И при всем том, что он ходил по инстанциям, он встречался с комитетом по восстановлению, и все время просил, когда что будет, потому что человек был высокоинтеллигентный человек. И пройдя все вот эти инстанции, сердце не выдержало, и он умер. И мы потеряли гениальную личность, который просто не смог достучаться, не смог дождаться, и практически мы остались в долгу у него. И мы ничего не можем, что мы его не вернем. А Осетия потеряла великого поэта. Только вот из-за этого речь идет. У нас опять звонок. Алло. Алло. Алло, саламат. Добрый вечер. Добрый вечер. Mana bu shunga juram, bu shunga. Кусам. Aha. Job tebring sorustu asfalt. Menerdek asfalt kötü inerdik bazalmış. Erin ta bu shungider asfalt kanında kalınçma ta. Dominerdek asfalt kançma ta, nerdek ложечма. Офтата изганана. Бузник Васлай Тахай. Это как раз вот по инвестпрограмме вопрос. Я хочу посмотреть по списку улиц, которые предусмотрены у нас на 23 год. Так, улица Буша, она у нас предусмотрена благоустройством в этом году. Улица Буша. Тут вопрос в этом полностью или частично? Ну, полностью, как администрационный, нам границы работ, скажем так, да, границы улицы обозначает администрация города. А она может поделить одну улицу на 2 части? Ну, зачем? Ну, я бы то сказал, что это же бессмысленно. Ну, бессмысленно, да. Вот Буша обозначено, но это по предложению администрации, она у нас обозначена. А Джатьева улица Уточнить сейчас границы производства работ не могу, потому что проект надо смотреть. А улица Сейчас Тятьева, почему она наполовину была для... Сейчас. Улица Дятьева, когда она благоустраивалась, вот эта нижняя часть, улица Дятьева тоже у нас предусмотрена, но она предусмотрена у нас в 2025 году. Это оставшаяся верхняя часть. А не получится ли так, То есть что... А вот эта часть, которая на восток идет от улицы 8 июня, она у нас предусмотрена в 2025 году. Почему это произошло? Это произошло потому, что когда массово делали вот эти улицы, благоустраивали улицы, то
Тогда тоже финансовые средства, они были ограничены. И по приоритетности выбирали улицы. Это тоже было по предложениям, по рекомендациям администрации и по согласованию с руководителями республики, которые тогда работали. У нас проезжая часть, то есть загруженная часть улиц, да, 8 июня, и получалось потом вот этот поворот вниз, в сторону Лермонтова там, и так далее, Даламакаш-Швенкшау часть, Джатьева. А вот эта часть Джатьева, которая верхняя, да, которая вот в 25 году будет, она была менее проезжая автозагам. Ее тогда решили оставить на будущее. Вместо нее делались другие улицы. Ну, такой был подход тогда общий. Ну, он, как бы такой подход понятно, но как-то абсурдность какая-то ситуация в этом плане. Почему? Потому что если есть улица, то может ли оказаться так, что между двумя улицами одна улица останется как бы не сделана, его перенесут на 25-й год. И нельзя ли порайонно их программировать вот так в этом плане, планировать? По району имеется в виду, что вот, например, этот район, мы 10 улиц этого района, один за другим все это идут. Не получается так, потому что когда даже формируется программа, вы же знаете, что как бы жители, они обращаются и к руководству республики, обращаются и к нам, обращаются в администрацию города Цхинвал. В каждом районе люди хотят, чтобы приоритетно в этот год, в ближайший год строились улицы. То есть кто успел достучаться, называется. Да, и было принято решение, и руководителей, скажем так, поддержали это решение, что all районейдер юнг дуавинг авторазынч, не, ошазстин, оставта, вот как-то вот так. То, что вы говорите, системно, да, теоретически это, конечно, хоздар урегулирована система, мы к закатали в асфальт, благоустроили один район, потом перешли на другой район. Но, к сожалению, реальности таковы, что это крайне сложно у нас делать. То есть, я понимаю. У нас опять звонок. Алло, добрый вечер. Алло. Добрый вечер. Добрый вечер. Меня 8 июня 119. На 8 год на Шурфалта уеден улица. Меня хажар, я пришел на руку Таюльдар на едет. Мерой в том, найдобел вечера, стаджройдет من نستنی شول با خودکردن وقت و نیافته یعنی مخدک یه روخ سرای دنیا تا بینی سارست و فلپول تمکول تا من دو تنخ یه نسلخ من نیست با خودکن در هم بتره با شرن خشت که باید ملپوت در آب کنن خشت ما آب کنیف دارن چه قزنگی لپو ما مگوره لپو ما مسئولت در آب کنه و دست واسمه بوده دو در خشت یرین دورنیگه کشت ما بونی برشنال داشتم تبیره بالی بیر با گروپا سلگوی ما میفتی مثلا سیجره تبومل کشتم ما بون نوی برشوجه ما خجت تاراز ما من گتل بخوش کنه سی شاور داریسته داشتم تبیره. Ну, это вопрос опять в той же плоскости. Я же говорю, что это говорит о том, что вот эта проблема, она существует. И, как вы говорите, осталось определенное, скажем так, количество людей. К сожалению, статистики нету сейчас. И это она, скажем так, не может восстановить свое жилье, которое у нее пострадало в 2008 году. Мы попадаем в такую ситуацию, что по программе у нас это жилье не заложено, мы по нему не можем никакие мероприятия проводить, потому что нет финансирования. Но проблема, она остается, и она, скажем так, животрепещущая, потому что, вы видите, друг за другом звонят люди вот по этой проблеме. Поэтому руководство тоже знает эту проблему. Я говорю, они работают по этой проблеме. По всей видимости, будет сформирована, может быть, некая комиссия, но это я так предполагаю, которая какую-то статистику... Ну, хотя бы проведет. Определенную статистику, вот как очередники получают новое жилье, так бы вот сделать вот такой список людей, которые остались, чтобы на них обращать внимание. Потому что, еще раз повторюсь, что обидно за этих людей, которые просто могут не дожить, опять же, до этой ситуации. И что они зайдут в какой-то обновленный свой дом. Потому что не у всех есть такая возможность свой дом самому отремонтировать, все это сделать. Потому что и такая категория людей больше всех страдает. Больше всех страдает от этого. Потому что получается так, что та категория, которая сама могла бы построить себе еще дом, они получили возможность от государства, чтобы им дом сделали.
И плюс еще они ничего на это не потратили. И я их ни в чем не обвиняю, им просто повезло. А вот те люди, которым просто не повезло в этом отношении. И эти вопросы будут продолжаться, потому что сколько раз бы мы не встречались с вами в прямом эфире, я однозначно буду знать, что большинство звонков будет по этой теме. Просто будет по этой теме. Но вернемся на трехлетку нашу, вот, которая начинается в этом году. Ну, я остановился на критериях. Мы сказали, отбора, да. Тогда обсудили, что каким образом формируется программа по... И у нас остался вопрос неотвеченный по поводу КВАЙСа. Что с аварийными зданиями будем делать? Ну, с аварийными зданиями должна быть некая программа, должна быть разработана, да. Их по умолчанию просто не возьмешь и никуда не запихнешь, ни в какое мероприятие. Ну, хотя бы могут они предполагать для себя, что если в эту трехлетку они не попали, то в следующую трехлетку именно вот эти аварийные жилья. Предполагать они могут, но для того, чтобы это произошло, оно не может произойти просто по умолчанию. То есть для того, чтобы это произошло, должна быть обозначена проблема. И эту проблему должен вынести глава города. Или... Ну, глава города, он КВАЙСа. должен в первую очередь это выносить, да, но главе города, наверное, должны помочь определенные службы, когда он заявит это, да, составить, скажем так, обрисовать эту проблему. Не просто, что людям нужно жилье построить, а надо провести определенную статистику, сколько людей прописано в этих домах, вот, сколько людей проживают на сегодняшний день, сколько людей не проживают, сколько домов аварийные. И сопоставив вот эти все данные, после этого, допустим, можно будет уже сформировать какую-то небольшую программу жилищную по городу КВАЙСа, да, по городу в соответствии с которой тогда, наверное, руководство республики будет смотреть и уже ставить вопросы. Ну, да, оно не может просто так поставить вопрос, Хаджар Кандаров Хаджар-то, ну, не делается это так. Ну, то есть, понял. И да, я думаю, что меня КВАЙСинцы тоже слушают в этом плане. Надо работать по этой, надо обосновывать, скажем так, проблему, для того, чтобы эту проблему потом можно было ставить перед российскими нашими коллегами, приходить с ними к определенному согласию по этой комиссии, туда, с выездом комиссии, приходить к согласию и так далее. И потом, если стараться уже внести ее или в инвестиционную программу, или может в какую-то другую программу, да, и таким образом реализовывать мероприятие. Ну, как-то вот так. Давай, хорошо. Приоритеты в сегодняшней трехлетке у нас какие? Значит, сначала очень коротко по критериям. Да. 3 критерия, по которым формировалась эта программа. Это первый критерий, это завершение строительства объектов, в том числе объектов социальной инфраструктуры республики, финансирование которых, а также разработка проектной сметы и документации, на строительство которых ранее осуществлялись за счет средств инвестиционных программ. Второй критерий – устранение инфраструктурных ограничений для ведения предпринимательской деятельности в приоритетных отраслях промышленности и сельского хозяйства в соответствии с перечнем инфраструктурных проектов, утвержденных программой соцэкономразвития на 2022-2025 годы. И третий критерий – это реализация по соглашению сторон отдельных стратегических и социально значимых объектов. На звонок давайте послушаем опять. Алло. Алло, салам алейкум. Салам. Иван вопрос там. Devlet şkollarının asfalt kuttu. Fala yalnız şaldar kusuk tani vakti. Madeseva laktaşan boydoşma. Masvalın devlet şkolama şama. Тия сам бойда Хаджар Махмудги Хаурда. То есть 9-й школа Шевенгели. ماشین خوف کفشم بودم دیویات شکل شدم و کتر ولا سنتر مرکزم توی یاسنا و فلا فسات در کتر گورات مخوام مثلا کتر خوب ما کسات دور Венгер я хиолес тауше не заасфальтированный участок тави я шурышевен кта и ушевен кта. آشه رایونو هم رایونو و کشی در تنونی در نین شکل شویراج دی فضل دی سونگ من هم رو رد ولی من یه نوم در نه دیوات شکل ما خواهد Это примыкающий улица. ما خواهد کدام خواهد من مارش ما پروستر سید کم سکولی ما بیا خود لک فجورم باید نخجت زرون دادم در اسم من سکولی کانتر باشوی نجام باید بیا خود دولا 100 метр در روشن باید سکولی را مشمعی از کنم Бузник Фасата. Как раз вот о чем я говорил, что если 2 улицы асфальтируются, и между ними остается какая-то улица, это создает особую проблему. Бороне, ну, у нас в городе из порядка 130
больше 130 улиц, насколько я знаю. Из них на сегодняшний день благоустроено где-то порядка 80 всего. Осталось чуть-чуть. А? Осталось чуть-чуть. Ну, не чуть-чуть осталось. Может, они небольшие улицы, но 40 эфедерон бозоди, город и 50 он бозоди, целая стефеля. Ну, по мере возможности, самкома ревноваем, ну, как будет у нас финансирование позволять. Записал я фенджистами, еще где-то качественно. Да, я думал просто, что улицу самую некачественно Ну, отремонтировали. если там совсем уже непроходимая улица, если вот как гражданин говорит, скорый дом, бошема дом, бог из Это да, это чекан. Керани вообще же Штриомов и так далее, ведь администрация города Медерхан, Чуч-Хоберт, если улица не проезжая, если она на сегодняшней день в инвестиционной программе ее нету, то силами администрации города, наверное, можно, по крайней мере, временно ее пока улучшить, шалме. Чтобы создать проезжую систему. Да, вот эту. Программа Бахова. Хорошо, у нас опять звонок. Алло. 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 Добрый вечер. Добрый вечер, алло. Кусам. Салам. Давидлан Ефимович. Кусам. Послушай, Воин. я вот очень прекрасно знаю вас. Мы вместе с вами учились и в театральном. Это Гена Бакаев, я не Приветствую, скрываю. Гена. Приветствую. Меня верос методы Эдуард Николаевич Яшарамов перевод. Я вот слышу всякие вопросы, всякие какие-то претензии. Я ему просто хочу сказать огромнейшее спасибо. Это величайший человек на Ирестуне строительствоме Шагдер Вегротемен Сахабаттачи Кене Хавиу Менай Верос Мепоте Менем телевизору Кептен Менем Яшарабу Бидевет. Бузна Гена. Это я честно говорю. Спасибо, Гена. Спасибо. Ну, Костя Забродович, это не было, как говорится, ложкой дегтя в вакууме, наоборот. Потому что это хоть какое-то отношение к человеку. Эдуард Николаевич, у нас времени осталось мало. Я прошу наших режиссеров прекратить вопросы. Один вопрос еще остался у нас. Не знаю, Карума 23. Да, я поэтому говорю, что нам не дадут просто сказать. Алло, есть вопрос? Алло, добрый вечер. Добрый вечер. Добрый вечер. Добрый вечер, мы вас слушаем. Алло. Да, слушаем вас. Можно вопрос задать? Когда нам построят старый мост? Спасибо за вопрос. Спасибо за вопрос. Я прошу режиссеров вопрос уже не принимать, потому что мы не сможем ответить за оставшееся время на все вопросы и поговорить о инвестпрограмме. Но это вопрос, который входит в инвестпрограмму вот в эти 3 года. Как говорится, вот прошлый год для вас лично и, может быть, для общественности был камнем преткновения старый мост. Да. И у меня тоже свой личный вопрос в этом плане. Возможно ли было такое делать в отношении Старого моста без предъявления общественности и тех людей, которые были против сноса этого моста, проекта, хотя бы фотографию, цветной, какой-то рисунка, что вот этот мост будет таким? И, пожалуйста, ответ то же самое. Таврил Ефимович, значит, мероприятие, оно сидит в инвестиционной программе. Вы знаете, да, оно такое тяжелое мероприятие, потому что не будем повторяться, да, выхода завтра. Да, тяжело оно шло. Имеется в виду, тяжело мы к нему приступали. И в соответствии с тем, что проект моста был разработан, если не ошибаюсь, 1,5 или 2 года назад, но никак мы не могли приступить к строительству, потому что тема сноса Старого моста она вызывала общественный резонанс большой в республике. Вот. И в соответствии с последними планами, которые у нас были, когда формировалась вот эта программа, к строительству моста в самый крайний период мы должны были приступить, подрядная организация Дорекспростой должна была приступить в сентябре месяце. В соответствии с тем, что планировалось, в сентябре они должны были приступить, должны были быть проведены подготовительные мероприятия, демонтажные мероприятия и должны были быть обустроены
основания под опорой моста. И потом, уже в зимний период, после января, должны были проводиться работы по монтажу конструкций. Да, это вот этот январь, 23 год. Этот январь, февраль, март, да. Вот. Но, к сожалению, в связи с тем, что не удалось приступить к реализации мероприятия в сентябре месяце, потому что в связи с обращениями граждан, инициативной группы в парламент республики, нам было на сессии парламента нам было рекомендовано провести еще одну независимую экспертизу с вызовом экспертов и так далее, да, по этому мосту. Мы подготовительные работы приостановили тогда, и в связи с тем, что вот этот период у нас растянулся, подрядная организация, она фактически смогла выйти на площадку в декабре месяце. В декабре месяце, пока у них демонтаж происходил, пока 1, 2, 3, потом начало января, и потом у нас пошли дожди, и они, к сожалению, из графика выскочили. Они выскочили уже в декабре месяце, когда они только начали работать, но потом еще погодные условия тоже. Предполагалось у нас в прошлом году, да, в середине прошлого года, когда формировалась эта программа, предполагалось реализовать это мероприятие к концу текущего года. 23 года. 23 года. На сегодняшний день, в связи с теми обстоятельствами, которые есть, в связи с тем, что определенным образом у них из-за погодных условий произошло определенная остановка, они выпали из графика в соответствии с тем, как будут позволять погодные условия, они будут работать по этому объекту. Будут они, конечно, стараться до конца года его обустроить, этот мостовой переход. Но дело в том, что даже если они его обустроят до конца текущего года, вопрос по внешнему облику моста, то есть придание ему определенных архитектурного вида, который бы вписывался в концепцию вот этого района, да, в концепцию старого города, назовем его так, это тоже определенный большой пласт работы, и нас успевает, конечно. Но мы будем смотреть в соответствии с тем, как будут обстоятельства нам позволяют. Скажите, пожалуйста, есть картинка вообще вот этого моста, как он будет выглядеть в окончательном формате? Картинки есть разные, уже они были сформированы. У нас было задание, скажем так, поручение от правительства тоже, и были сформированы несколько вариантов внешнего облика моста, которые мы, в частности, направили в Министерство культуры. И надеюсь, что мы в Министерстве культуры, как мы до того и предполагали, эти внешние виды обсудим, наверное, на каком-то остановимся. После того, как нам на каком-то варианте поставят галочку и скажут, да, вот этот вариант, наверное, нас будет устраивать, после этого будут проведены еще определенные проектные работы, касающиеся уже внешнего облика моста. То есть это выбор материала, да, то есть каким образом реализовать этот внешний вид. То есть на данном этапе, пока будет строиться сам мост, сам скелет моста, да, то есть это будут основы, сам скелет. Это достаточно серьезный мост, он под нагрузку до 110 тонн. Движущиеся нагрузки. И увеличение ширины моста, да? И увеличение ширины и так далее. И он будет строиться, скелет моста. А внешний вид это будет совсем другая история, которая, соответственно, будет по согласованию с заинтересованными структурами, ведомствами, в частности, с Министерством культуры. В соответствии с этим она будет разрабатываться. Поэтому еще раз, до конца года, если не до конца года, тогда до середины следующего года внешний вид моста он будет в том виде, в каком он будет согласован нам. А когда вы получите уже окончательную картинку, чтобы я только к тому, чтобы разместить его на сайтах, разместить его там в интернете и просто повесить его большим баннером, что, уважаемые общественные деятели, не беспокойтесь, мост будет красивее и лучше, чем тот старый мост. Окончательная картинка будет после того, как мы еще раз с Министерством культуры проработаем те предложения, которые мы им предоставили. Затронет ли строительство этого моста сносы каких-либо объектов, которые находятся по сторонам моста?
сносы объектов, вот этих домов, они не предполагались ни изначально, ни сейчас. Просто тогда тоже был вопрос о том, что ширина старого моста соответствовала ширине улицы, которые находились вот эти объекты. Еще раз вам повторюсь, да, до этого мы тоже как бы этот вопрос обсуждали. Именно в связи с тем, чтобы сохранить вот эти здания, для того, чтобы не пошли динамические воздействия по этой площадке, не появились там в них трещины и так далее, именно в связи с этим была выбрана вот эта как раз технология изготовления вот этих буронабивных свай. Достаточно трудоемкая, достаточно тяжелая, потому что оборудование, оно трудно транспортируется, оно достаточно редкое, да, вот для Северного Кавказа. Вот. И из-за этого, как бы, если бы там были обычные, если бы это мероприятие не формировалось с учетом того, что надо вот эти здания сохранить, тогда бы просто обычным способом бы отрывали бы котлован, бетонировали бы фундаменты под мост, и, наверное, уже как бы фундаменты были готовы. Федор Николаевич, у нас очень мало времени осталось, и как бы телеграф на детский лагерь отдыха в Ижевском районе. Год сдачи. Детский лагерь отдыха госдачи — это текущий год. 23-й. Да, это 23-й Успеют ли наши год. дети отдохнуть летом там? Ну, не знаю, как насчет лета, но к концу года, возможно, он будет круглогодичный. Он будет круглогодичный. Круглогодичный этот лагерь, он рассчитан на пребывание 150 детей. Это 5 спальных корпусов, это административный корпус, это летний амфитеатр, это беседки, площадки спортивные. В чем ведомстве он будет находиться? В районном ведомстве или... Ну, вообще предполагалось пока, что будет находиться в ведомстве Министерства образования. Угу. Но как вопрос будет как бы еще обсуждаться. То есть Потому что объект такой дорогостоящий, эксплуатация его будет достаточно дорогостоящей, потому что если он круглогодичный, то это как бы и обеспечение, рабочие места и все остальное, которое с ним связано. Мост через Большую Ляхву в поселке Дзал. Мост в поселке Дзал тоже будет в этом году строиться. То есть, он будет строиться в будущем году, начнется, и в 2025 году он закончится. То есть имеется в виду тот старый мост, который там находится. Он останется. Он останется, а новый мост будет строиться. И потом этот старый мост, что с ним будет? Мы предполагали, поэтому, что строить, изначально была задача, нам поставлена строить мост на месте вот этого старого моста с его сносом. Но потом по этой площадке уже будущие строительные были проведены определенные мероприятия подготовительные, была геология сделана грунтов. Но затем по предложению главы администрации тогдашнего, да, и он согласовал это с руководством республики, задание техническое проектировщикам оно было изменено, и в настоящее время планируется делать проект, он уже приступили к устройству этого в самом начале. Они находятся к строительству в районе МЧС. Вот где МЧС находится, где Хаундалема коммунизируема, база шур, рахитчени ушфорсма. База здание шур. Ну да. Детский сад в микрорайоне Царс, об этом спрашивают. Детский микрорайон Царс, он начнется строительство в этом году, и в будущем году оно будет завершено. Детский сад на 100 мест. На 100 мест. Да. Он завершен будет к началу учебного года или? В будущем году вы имеете в виду? В будущем году. К началу, к сентябрю вы имеете? Ну да, вот так как это планируем. Да. И вопрос у нас по поводу, то, что вы уже изначально сказали, реконструкция магистрального водовода Идис-Хинвал. Реконструкция магистрального водовода Идис-Хинвал изначально предполагалось в этом году начать по этому объекту работы, но в связи с тем, что сроки были очень сжатые у нас по проектированию, то есть это фактически с конца прошлого года и до марта месяца мы должны были подготовить проект. Проект предполагает восстановление водозаборных сооружений на площадке водозабора с увеличением дебета, достаточно большим увеличением дебета. И кроме того предполагает работы по всей трассе водовода, по всем его аварийным участкам. Это и прохождение через реки и так Сколько далее. займет это время по времени? Он должен быть построен до конца 2025 года. То есть он в течение трехлетки должен быть построен. В этом году это будет проектирование. Понятно. Вот. Это достаточно сложный объект, наверное, один из самых сложных. Я поэтому спрашиваю. Самый сложный в этой Сложность программе, этого объекта что... еще я предвижу вот в этом плане, что какое-то время будут перебои с водой.
Я думаю, скорее всего, подрядной организацией будет ГУП-Водоканал. И с ГУП-Водоканал мы уже обсуждали определенные мероприятия, которые надо будет делать во время строительства, каким образом вот эту технологию производства работ выстроить. И технология производства работ будет таким образом выстроена, что перебоев не должно быть в поступлении воды. Дебит может сократиться, допустим, да, но будут как-то участками работать, обводные какие-то будут делать мероприятия, где люди не должны ощутить сильно на себе вот эти неудобства. Вот. А объект сложный еще и потому, что когда ты делаешь объект вот такой, да, который, скажем так, связан с восстановлением водозаборных сооружений, где достаточно сложная гидрогеология и геология сложения вот этих участков, да, и вперед ты ставишь задачу, что надо достичь, допустим, условно говоря, если сегодня у вас там 15 тысяч, допустим, кубометров в сутки воды, да, или 20 тысяч, а ты хочешь достигнуть 30 тысяч, это достаточно такая сложная задача, она нами вот вперед поставлена проектировщиком тоже, вот, то же самое было по Ванатскому водоводу, да, я надеюсь, что вот эту проблему решат. И потом уже, как вы сами говорили, это будет один такой большой шаг к тому, чтобы было бесперебойное водоснабжение города Цхинвала. Вторым шагом или параллельным, наверное, шагом должно быть приведение системы водоразбора к определенному законному какому-то порядку, да, для того, чтобы вода просто так из кранов на землю и в канализацию не изливалась. И тогда мы сможем при условии соблюдения вот этих двух условий тогда достичь как раз бесперебойного водоснабжения города. Мы обсуждали один раз этот вопрос в нашей студии, и тогда было два варианта решения этого вопроса, которые были как-то не приняты. Только почему, я не понимаю. Первый вопрос он был, это значит водозаборные колонки, которые просто при нажатии определенной кнопки ты получаешь, она закрывается и не выдает воду, которые нужно было поставить между около многоквартирных домов. Это чтобы путем колонки просто получать воду. И второй, который вызвал неопределенный негатив в обществе, это была просто оплата воды. Да. Да. То есть хотя бы 10 копеек за тонну воды, но как-то бы рука бы шла тому, чтобы закрывать воду. К сожалению, мы живем в таких реалиях, что понятно, что воды ее много, но эту воду надо где-то собрать, ее надо транспортировать. И я думаю, что это практически будет такой психологический подход к тому, что воду я закрываю, потому что и 10 копеек не хочу платить за тонну воды. Вы имеете в виду, некий психологически это будет существовать, да скопик шавем в виду, подсознательно, да. Это будет, я же говорю, что я не говорю, что там 10 рублей, я говорю 10 копеек за тонну воды, но буду закрывать. И последний вопрос нашего эфира, реконструкция школы 2. Когда и когда закончится? В настоящее время этот объект тоже, он попал в обход критериев, скажем так, его не было, он не подпадал под критерии формирования программы, вот, но в связи с многочисленными обращениями руководства школы и родителей по поводу вот этого старого корпуса этой школы, по согласованию с российскими коллегами было принято решение его заново построить, то есть снести и заново построить. В настоящее время идут проектные работы по этому объекту. Проектные работы, мы надеемся, до сентября месяца получить заключение государственной экспертизы уже на проектную документацию. И работы по строительству этого корпуса начнутся в будущем году. То есть это 24-й год? Это на 2 года. Может на 1,5, но имеется в виду, что он будет и в 24-м реализовываться, этот проект. То есть мы можем предполагать, что новая школа 2 откроется в 25-м году в сентябре? Новый корпус. Новый корпус. Да. То есть это сентябрь 25-го года. Да. Чтобы завершить этот объект. Эдуард Николаевич, спасибо вам большое, что вы пришли сегодня к нам на эфир. И спасибо всем, кто сегодня нас смотрел. И всем доброго вечера. Тебя худ. Thank you.